Всем привет, друзья! С вами Лера, и вы на моем канале про путешествия и жизнь в Сербии. И в этом выпуске мне захотелось рассказать вам про свои любимые места в Белграде, про мои любимые бары, про мои любимые кафе или рестораны. Это видео будет разделено, по сути, вот на две такие части. В первой части я расскажу про места вечерние, так скажем, где можно и поужинать, и выпить, и, концепция именно, чтобы посидеть вечером, не для ночной там какой-то жизни. И вторая категория — это уже такие бары-бары, классические бары, только с напитками, там, пиво или коктейли, вот, где именно, куда нужно приходить именно уже ближе к ночи, скажем так. Надеюсь, что это будет интересно и полезно, и давайте поехали. Начнем мы, как я уже сказала, с категории вечерних заведений, и конкретно начнем с одного из моих любимых мест для покушать, так скажем, но где также есть очень вкусные коктейли и хорошая винная карта, допустим, вот можно выпить. Этот ресторан называется Iva New Balkan Cuisine. Хоть в Сербии пока что в ресторанах ни один ресторан не получил мишленовской звезды, но есть несколько ресторанов, которые отмечены мишленовским гидом. И вот Iva New Balkan Cuisine как раз одно из таких мест, отмечено мишленовским гидом. Пришли кушать вот в такое место. Его нам многие советовали, говорили, что здесь безумно вкусно. Ну, будем пробовать. Оно отмечено мишленовским гидом. Ну, то есть у него нет никакой звезды, но отметили... Просто его отметили. Тут очень красивая подача блюд, очень минималистичный, стильный интерьер и безумно вкусная еда. Концепция места — это балканские блюда в новой, необычной, альтернативной обработке. Место идеальное, чтобы прийти на ужин, провести время вечером. В общем, замечательное место, рекомендую. Идем дальше и приходим в одно из тоже моих любимых мест в Белграде. В целом, все, что я здесь перечислю, это одни из моих любимых мест в Белграде. И это место уже веет таким французским духом. Место расположено в районе, который даже так и называется, Белградский Монмартр. Он стоит на набережной с очень красивым видом на Дунай, и также рядом расположено французское посольство. Тоже, кстати, очень красивое здание, мне кажется, одно из самых красивых посольств в Белграде. Там, на этой набережной, в этом таком небольшом квартале, очень в целом много баров, и, на самом деле, можно сесть вот прям куда угодно и не прогадаете, потому что здесь дело скорее в атмосфере самого места. Там вы берете бокал вина или бокал еще чего-нибудь, садитесь с видом на набережную, среди оживленной улицы, где много людей, все болтают. Представляете, что вы где-то в Париже, садитесь за столик, да, либо на набережной, либо же можно на красивой улице с брусчаткой, и просто медленно созерцаете, пьете свой напиток, ведете интересную беседу, если вы пришли не одни. В общем, замечательное такое спокойное место. Мне кажется, лучше всего приходить туда на закате, тогда вам еще обеспечен великолепный красивый вид на набережную, на реку. И вот. Следующий бар у нас расположен в районе Дорчел. И это, наверное, идеальный бар, куда прийти посидеть теплым летним вечером. Там замечательная, необычная веранда, и там здорово сидеть именно пока еще не стемнело. Там очень классно сидеть пока светло, и пока вы можете наблюдать сам интерьер бара. Этот бар, он отличается очень необычным, прикольным интерьером. Вот я сейчас вам как раз его показываю.
Под потолком там обычно висит разноцветный расписанный огромный слон, но когда я была в этом баре, этого слона переместили на улицу, и как бы слон разукрашивал, веселил улицы Белграда, улицы Торчела. Вот. Не могу сказать, что в этом баре какие-то прямо неописуемо вкусные коктейли. Ну, то есть стандартные, обычные, да, ничего необычного, стандартные коктейли. Но туда я бы советовала приходить именно за атмосферой. Там именно очень прикольные интерьеры, прикольная атмосфера. Сразу расскажу про еще один атмосферный бар, куда тоже я бы советовала приходить именно, ну вот в теплую погоду, именно ради его уютного дворика атмосферного. Это бар «Апрель». И там также можно и перекусить, и выпить, и как только вы сворачиваете во двор этого бара, вы как бы попадаете в максимально уютную, стильную локацию, где прям во дворе висят подвесные качели, можно как бы выбрать себе такое необычное место, где посидеть, стоят удобные диваны, такая максимально расслабленная, спокойная обстановка, играет классная музыка, и, в общем, очень стилевое место, просто вот почилить, так скажем, с бокальчиком чего-нибудь. Ну а следующее место у нас скорее про обалденно покушать. Тут интересно, на самом деле, в первую очередь сама локация. Это, ну, называется она Бетон-Хала, и это бывшие бетонные склады в порту, где раньше разгружали корабли. Сейчас они уже давно не используются, и что пропадает в такой огромной территории, из нее сделали в этих вот, по сути, бывших складах сделали бары и рестораны, и это вот одно сейчас из таких самых элитных, возможно, фэнси мест Белграда. Я там была конкретно в одном ресторане, «Амбар». В целом говорят, что там вкусно все, вкусно и в других местах, но вот я могу от себя сказать только про «Амбар». И действительно, ну вот как бы не там преувеличивая, я могу сказать, что пока что это был мой лучший опыт именно вот такой классической сербской кухни здесь. Сейчас вышла с работы и иду для себя открывать новый райончик интересный, и вам заодно тоже покажу. Называется Бетон-Хала. Это райончик на набережной реки Сава. Кстати, смотрите, где я иду. По какому красивому месту. Крепость Белградская замечательная. Вот. Мы ее сейчас с вами обойдем вокруг и как раз придем вот к этому райончику Бетон-Хала. Ну что, мы почти на месте. Вон это красивая набережная. А вот с той стороны уже эти склады, которые переделаны в кафешки. Ух ты, какой вид! Там мы были с коллегами по работе, и мы взяли тестинговое меню, попробовать классические там сербские блюда. Нам принесли, да, действительно, по-моему, 12 там было различных сербских национальных блюд, и они были просто безумно красивая подача, в очень красивой, не знаю, обработке, так скажем. И главное, это невероятно вкусно, вот прям действительно приготовлено идеально. Вот. Так что я тоже очень советую это место. Ну и в целом, вот как я говорю, там прикольная история, так скажем, скрывается за этой локацией. Мы продолжаем наш рейд по барам и ресторанам Белграда. И еще одно очень вкусное место, и в целом оно очень известное тут, возможно, вы про него уже слышали, это Смоквица. Это сеть, их несколько по городу. Я была на Краля Петра, и все было очень вкусно. Там живет очень милый, толстый кот, он на мне уснул в итоге. Отдельная моя похвала интерьеру этого места. То есть я советую вам, если вы туда пойдете, подняться на второй этаж, чтобы вот насладиться интерьером этого места. Последнее место в категории вот таких вечерних заведений, где можно покушать и выпить, это такое секретное место в старом особняке, и это ресторан 3. На самом деле в Белграде, во-первых, очень много секретных мест, про которые я поговорю еще в этом видео, а во-вторых, много мест, которые сделаны
в, например, бывшей квартире или в бывшем особняке. И мне на самом деле очень нравится такая категория. Они в основном тоже секретные, и там редко бывают вывески к этим местам, и действительно создается впечатление, ну, что ты как бы заходишь к кому-то в гости, пришел кому-то в гости. Мне не видно, но я должна сказать, что в завершении вечера в Белграде мы идем в один бар, где подают ракию из лепестков роз. Сам по себе этот бар такой полусекретный, о нем мало где пишут, и на него нет никаких указателей. Так что идем исследовать. Вот мы зашли во двор. Тут нет указателей. Только когда уже заходишь, указательно это три бар. Идем по прикольному такому дворику. Не дворику, а подъезду. О, еще один указатель. Сейчас придем. Что мне особенно нравится в ресторане 3, это атмосфера и подача. Как я уже говорила, ты как будто сидишь у кого-то в квартире, ракию из лепестков роз тебе там наливают в кофейную чашку с кусочком рахат-лукума, и в целом там очень необычные, интересные блюда, такие как, например, лавандовые равиоли. Ну что, мы закончили с первой категорией, теперь переходим к категории более ночных заведений. И начнем мы с пивных баров. Один из самых кайфовых для меня пивных баров в Белграде — это Само пиво. Там очень непринужденная атмосфера, постоянная туса, всегда много народу. Там еще всегда сильно накурен для тех, кто такое не любит, вот имейте в виду. Вот, место очень атмосферное, тебе там чипсы насыпают в тазик такой. В общем, ну, такое максимально чиловое, расслабленное место, но там действительно огромный выбор пива. И мой личный рекомендацион, я там люблю взять розовую ипу, вот Pink IPA она называется там. Сразу же отмечу еще одно пивное место. Это место уже такое более, наверное, известное, но в целом достаточно известное. Оно расположено в таком модном, скажем так, барном квартале, где все тусуются. Про сам барный квартал, кстати, я уже готовлю еще один выпуск про Белград, и там расскажу про него поподробнее, но сейчас все-таки больше сконцентрируюсь на самом баре. Это Заокрет бар, и это очень стилевое место. Там тоже можно, кстати, выпить эту розовую ракию из лепестков роз, и также там большой выбор пива, ну и просто кайфово. Кстати, интересно, что при том, что да, это такой бар с ночной тусовкой, тогда приходят днем люди с ноутбуками поработать, выпить пиво и поработать, вот, а вечером там уже тусовка. Мы стоим в очереди, вот этот человек сказал, что это самая вкусная пицца в городе. Да. И сюда накладывают сверху на пиццу салат и добавляют соус. Вот. Мы после бара хотим попробовать. Ожидания высоки. Ожидания высоки, скажу. Ну просто хотя бы потому, что мы уже долго стоим в очереди. Да. Целых 2 минуты. Да. Очень долго. Да, мы хотим попробовать эту прекрасную пиццу. Мне, кстати, уже не первый раз говорят, что это лучшая пицца в городе. Второй. Еще курьер. Ну да, третий, если считать курьера, который только что проезжал мимо и такой: о, что здесь стоит? Каждый день стоит такая очередь. Почему? Ну, в общем, сейчас попробуем. Мы уже близко. Открывай. Анпекинг. Пицца анпекинг. Вилсаком. Вау. Джиз. Найс. Ну, идем пробовать. Ничего. Это очень вкусно. Это очень вкусно. Ну, у меня странный топпинг, но в целом вкусно. У меня вкусный топпинг. Я понял, что мы... В итоге мы вернулись и взяли целую пиццу. Идем. С пивными барами пока что все. Теперь перейдем к коктейльным барам. И что интересно,
недавно читала статью на New York Times, где журналист писал про бары Белграда и назвал вообще свою статью «Белград — новая столица, новая коктейльная столица Европы». Сам журналист отметил в своей статье конкретно 6 баров. В этом видео я расскажу про 2 из них. Вот, но на самом деле вы можете найти такую статью. Я была в 4 из этих 6 барах, и действительно могу сказать, что там очень вкусные коктейли. Там, правда, здорово. Так вот, но мы сейчас начнем с первого и моего горячо любимого бара. Это Белградский коктейльный клуб. Начнем с того, что это такое секретное спикизи заведение. Но вообще в целом вот в статье The New York Times было все вот эти заведения, это в большей степени как раз секретные места, куда ты просто не попадешь без знания дела, что там бар. Вот, и в Белграде, ну, как я уже говорила, действительно есть такая тема, что многие заведения, особенно там кайфовые стильные заведения, они как бы скрыты от глаз, тебе нужно изучать город. Я в своем прошлом выпуске про альтернативный Белград как раз упоминала один такой бар, спикизи бар, куда вход через барбершоп. Здесь будет, или здесь прикреплена ссылка, так что, если интересно, еще переходите туда посмотреть. Вот, и да, Белградский коктейльный клуб, по сути, это просто дверь в дом. То есть без знания дела вы, скорее всего, просто пройдете, как любую другую дверь в любой другой дом. Вот, но на самом деле там спрятан такой маленький, уютный бар. У него зеленые стены, на стенах также висят различные постеры из фильмов, старые постеры, висят боксерские перчатки, в общем, очень такой прикольный интерьер, да, и там, ну, что хотелось бы отметить, ну да, действительно очень вкусные коктейли, но я про это уже несколько раз сказала, и очень гостеприимный, просто безумно вежливый, приятный персонал, который тебе там поможет, предложит все расскажет. То есть такой очень персональный подход к каждому гостю. Это, конечно же, ну, не может не нравиться. И вот, да, я советую обязательно сходить в Белградский коктейльный клуб. Это очень кайфовое место. Но записывайтесь заранее, так как бар маленький, и так как все-таки он попал в New York Times, там может не быть места. Следующий бар тоже из статьи The New York Times — это Hanky Panky. И тут мне безумно нравится тоже атмосфера этого места. Она хоть и минималистичная, но с такими деталями, как, например, старинный телефон с вот этой вот крутилкой для набора номера, антикварные торшеры стоят, от которых, ну, с узорами, от которых свет падает, ну, вот этот узор отражается на стене, например. В общем, очень прикольная атмосфера, там играет такой легкий джаз, и, да, естественно, очень вкусные коктейли. Следующий бар, он хоть и не отмечен в статье The New York Times, но, наверное, автор статьи просто там не был, потому что именно в этом баре случился мой самый вкусный коктейль в Белграде. Он был с сиропом из свеклы или просто свеклы, в общем, что-то там было со свеклой. Боже мой, это было просто великолепно, я серьезно говорю, это вот лучший опыт коктейлей в Белграде. Вот, там очень вкусный эспрессо-мартини, и там очень крутая, помимо прочего, подача этих коктейлей. То есть, например, когда вы уже как бы завершаете тусовку и собираетесь уходить по домам, на ход ноги можно заказать себе в кофейных маленьких чашечках под эспрессо-мартини. Вот, выпить, и как будто бы вы вот кофе выпили перед тем, как уйти домой. Finally, последний бар в этом видео, но далеко не последний бар, классный бар в самом Белграде. И это бар, я надеюсь, я правильно произнесу название,
строгий центр. И это как раз вот еще одно место, про которое я говорила, что оно находится в старой квартире. Более того, оно находится в заброшенном доме. И мы когда туда пришли и смотрим на сам дом, старый дом, где ничего нет, где внутри взглянешь в окно, там все просто разрушено. Мы думаем, так, что-то какая-то лажа, по-моему. Вот, но когда ты вот заходишь, поднимаешься на второй этаж, попадаешь в сам бар, там просто огонь, там просто какая-то невероятная атмосфера. Бар, естественно, тоже секретный, просто так в заброшку, ну, кто-то, наверное, зайдет, но в целом не зайти. Вот, и там несколько комнат, то есть это, да, старая квартира, там несколько комнат, ну, квартира довольно большая, и там прикольная концепция. В одной комнате там бар, в другой комнате играет живая музыка, а в третьей комнате там как раз столики, можно посидеть, в четвертой комнате больше как пространство, там фуршет, не знаю, что-то такое, можно постоять, там, не знаю, потанцевать, возможно. Вот, и там еще случилось самое вкусное для меня ракия в Сербии. Там я пробовала вишневую ракию, и это просто огонь, ребята. Если увидите вишневую ракию, попробуйте. Лучше попробуйте ее в этом баре. Она там была просто супер. Ну и я на этом заканчиваю, друзья. Вот и все. Конечно же, ну, я перечислила далеко не все бары и рестораны, которые мне очень нравятся в Белграде, которые действительно стоящие. Вот, пока что вот такой наборчик из 13 баров. Пишите в комментарии, был ли интересен такой формат. Хотелось бы вам побольше каких-то обзоров, мест. Ну и, может быть, у вас есть идея, каких обзоров вы бы хотели еще увидеть, если это не места, ну, не рестораны и не кафе. Вот, это на самом деле мне будет очень полезно, я с удовольствием засниму такие обзоры. Вот, пишите также, были ли вы в каких-то из этих мест, или, может быть, вообще во всех. Вот, и да, и делитесь своими любимыми местами в Белграде. На самом деле, я тоже буду очень рада вашим рекомендациям, и обязательно тоже схожу и посмотрю, попробую. Вот, ну что, на этом мы с вами прощаемся. Спасибо большое, что посмотрели это видео. Обнимаю и пока, до скорых встреч!